Здравствуйте, уважаемые подписчики и зрители моего канала. Сегодня 21, ветер прямо в лицо, 21 ноября, четверг. Но сейчас где-то 9:30 утра. Это Кузьминский районный суд города Москвы. У меня новое дело, новая клиентка. Я хочу ознакомиться с материалами дела. Беседа уже была проведена, и судебное заседание назначено на, по-моему, 23 декабря. Мне нужно ознакомиться и понять, как подготовиться к судебному заседанию в декабре, что мне будет нужно. Если мне нужна будет помощь суда, значит, нужно сейчас уже попробовать какие-то доказательства собирать, что были отказы или еще что-то. В общем, вот такие сегодня у меня планы: ознакомиться с материалами дела в Кузьминском районном суде города Москвы. Вот напротив меня. Сейчас буду заходить. Так, сегодня часы приема, поэтому очень много людей на прием. Вот я заняла очередь, но плохо как-то двигается. Ну, куда денешься? Надо ждать. Время тикает. Очередь не двигается. А только народ прибывает и прибывает. Так, Кузьминский районный суд. Пока была в суде, дождь пошел. Ну, в общем, ознакомилась я с материалами дела. Ну, как ознакомилась? Сделала фотографии, пофотографировала на телефон. А уже знакомиться, конечно, буду дома. Потому что это невозможно. Там, я не знаю, листов 200. Это иск и приложение. Меня, конечно, интересовало проведение беседы. Я из-за этого пришла. Хотела узнать какие-то ходатайства истец. Их 2 истца. Это наследственный спор. 2 истца подали моему доверителю. Мой доверитель-ответчик получил мой доверитель квартиру по завещанию, а 2 других наследника не согласны с этим, хотят оспорить завещание. Вот такой предмет спора. Но никаких ходатайств в беседу не заявляли истцы. Странно очень. Потому что по таким спорам, когда завещание признается недействительным, очень долго собираются медицинские документы, да, оснований, что он там типа не совсем был здоров. Поэтому, конечно, чтобы эксперты сделали свое заключение, понимал он значение, да, своих действий, то необходимо истребовать медицинские документы, ну хотя бы из ПНД, из наркологического диспансера. Нет, не было никаких. То есть вот не заинтересованы истцы в более быстром рассмотрении дела. Ну, мне, конечно, надо сейчас внимательно рассмотреть. Очень много каких-то медицинских выписок, я поняла, из карты электронной. Видно, был доступ к этой электронной карте. А может быть, при жизни он сохранял эти выписки. Потому что они в очень каком-то плохом таком состоянии. Я, конечно, мельком постаралась посмотреть. Все выписки приложены уже
после составления завещания. То есть в значимый период нет никаких документов, как он вообще соображал, не соображал. Потому что вот у меня в Зюзинском суде, я говорила, да, закончилось дело. Вот оно должно у нас уже 24, если до 24 октября ответчик не подаст апелляционную жалобу, то 26 ноября, то есть до 24 ноября, потому что 24 октября было изготовлено в окончательной форме, то 26 ноября уже у нас вступит в законную силу. Тоже мы признавали договор дарения квартиры недействительным. Вот мне мой доверитель, он принес мне очень много документов. И я сразу все, что касалось после, да, значимого периода, то есть после заключения договора дарения, я отложила в сторону. И в суд предоставляла только документы, свидетельствующие о его физическом, умственном, там, психическом состоянии до заключения этого договора. Точно так же вот у меня было в Хорошевском суде был договор займа. Нет, не займа. Ну, не, да, займа, по-моему. Брали они в банке очень большой кредит. Почти 6 миллионов, 5 с лишним миллионов. И вот я признавала, да, данный договор недействительным. С 2013 года находился человек, да, на учете с 13-го. Ну, конечно, тогда в нашу пользу все и состоялось. Ну вот я подошла уже к метро. Такой сегодня день. Ну, сейчас приеду домой. У меня утром я забрала документ, у меня новый иск. Даже еще не знаю, там, по-моему, что-то снятие с регистрационного учета. Думала, в суде рассмотрю все. Нет, какая-то обстановка была такая нервная, что не стала я смотреть эти документы. Уже спокойно дома буду смотреть. Все, захожу в метро. Вот время, видите, 11:51. Ну вот, 12, значит, сейчас мне где-то добираться. Ну, 1:30, не знаю, может, муж сварил супчик какой-нибудь, потому что я убежала сегодня, ничего не смогла приготовить. Вчера-то я наоборот. А, нет, позавчера. Позавчера я... Правильно, вчера у меня было... Что у меня вчера было? Судебное заседание у меня было. Вчера. Не в Колинском суде, а позавчера я подавала иск. И вот у меня была первая половина. Я готовила, подписывала конверты, заполняла описи. И поэтому успела мужу супчик сварить. А сегодня уже ничего не успела. Все, вот несколько остановочек мне, станции проехать и пересадочку сделать. Что-то в метро на переходе. Я с Пушкинской перехожу на Тверскую. Людей очень много. И какие-то такие бывают моменты, то никого нет, пусто в метро, то прямо толпы. Сегодня четверг вроде бы. Непонятно. Я хотела сделать переход на Пролетарской и проехала. Телефон уткнулась. И уже слышу все. Следующая Таганская. Вот елочка уже стоит. Вчера вроде бы ее не было. Здесь. Алматинская. Не было. На улице дождь. Накрапывает. И очень сильный ветер. Ну, вроде бы сообщение какое-то приходило, что подальше от различных там рекламных этих конструкций. Для автомобилистов тоже, господи, заговариваюсь. Тоже какое-то сообщение, что сильный ветер идет.
чувствуется. Все. Я приехала немножко с приключениями, потому что должна была приехать на Борисово, а проехала. Пролетарскую проехала. Уже когда двери закрылись и объявили, что следующий Таганская, я уже не стала на Таганской выходить. Думаю, доеду тогда уже до Пушкинской и до Алматинской. Вот так сегодня добиралась из Кузьминского сюда.